Сколько мы должны? Что эти все работники? Вы их набирали, там нет ни партийца, все три будут заработать, то есть оплаты, вот прямо сейчас, и так далее, и тому подобное. Вот скажите мне, пожалуйста. То есть, это я послушаю, да? Мы сходим из того, что мы не снимаемся никого туда. Да? Мы в можем случае рано или поздно эти деньги есть Это реальные кроме всего прочего. 2015 год, это мы пойдем однозначно. Как вы думаете, как мы будем людям глаза, они, они, просто больше потому что это Поэтому в любом случае выплатим. Вопрос только в том, что как бы, ну, сейчас не, у нас нет возможности как бы, задолженность в рамках, в, в, рамках всего. Я могу решить сейчас ну, то есть, в какой-то степени частный вопрос для того, чтобы вы это такой заложенности идет речь перед работниками штата. Сколько такого? окружной вещь, э точнее, тот, там, где мы 5 долларов. 5000 долларов. Это задолженность... В его штабе, где он был последние 15 дней ну, руководителем... И, об этом штабе поверили. Да. Мы об этом Соответственно, штабе. Соответственно, что у как раз... 5 тысяч долларов. Замечательно. они все подтверждены, эти 5000 долларов нужно выплатить. То есть все люди качественно отработали. Там не было... У тебя есть замечания? Нет, нет. Не, ну... Я, я могу, не что... Нам, нам еще уважения что у вас ну, меня все равно... Цим людям дивити очі, коли слава. вони потім. Я поясню, чому. 13-го числа вони були звільнені, і фактично наказ про звільнення ми отримали 19-го. До 28-го числа вони рівно, хоча періодично висяли, допомагали. Ніч виборів, а, що трьома людьми ми не зробили. Ці люди прийшли, і не ставляться питання про оплату за ніч виборів, просто допомагали. <звіст> Там Не надо мне потом показать. Я все знаю. Ты взял это, ты них кличках живут. Если с людьми нормально работать, они бы все поняли и все тому подобное. У меня следующее предложение. Оно заключается в том, что вам выплатят сегодня. Ну, вернее, мы отдадим... То есть я чего хочу. То есть мы выплатим половину от 5000, половину выплатим позже. Я не хочу загонять себя в угол, как бы, э, честно вам скажу, какой-то датой конкретной, да? но мы это однозначно выплатим. Сейчас, чтобы там снять какую-то либо напряженность да, мы получили это не то, чтобы там приехали, выиграли. Я и пригласил вас для того, чтобы вы посмотрели на меня, да, что уж точно никуда не спрячу э, и так далее и тому подобное. И что в конце концов, если что, приедете точно так же сядьте и моим и будет, будет делать ну, не то, что что-то вы говорите, должен как бы рассчитать. Со всеми теми, кто отработан, мы нужно, рассчитать. Ну, потому что, что может проблема конфликта. В том, что он разумел, а то и будет разрахован. Да, это разрахован, да. то видим разве Да, у меня, у меня, для чего для того, чтобы не было вот этого, да, что мы там десятого. Ну, потому что они говорят ровно то, что я им говорю, понимаете? Из-за этого я не Ну, почему у вас я это расслабло? Правильно. Из-за этого, да. Не просто, пожалуйста, в Фейсбуке никаких там писем никакой переписки, никакой ну, ну, все нет. это... Извините, там нет, нет ваших, это, нет ваших. я э, не э, да. Так, что да. на всякий ищет. случай, то есть в будущем, да. Ну, вот. На всякий случай в будущем, то есть, чтобы ничего не было. Хорошо? Вы тогда подождете, а потом.